Вышел Иван из вагона с убогой своей сумой. Народ расходился с перрона к знакомым, к себе домой. Иван стоял в раздумье, затылок себе чесал. Здесь, в этом вокзальном шуме, никто Ивана не ждал. Он, сгорбившись, двинулся в путь с убогой своей сумой. И било в лицо и грудь ночною ветреной тьмой. На улицах было тихо, и ставни закрыли дома, как будто бы ждали лихо, как будто бы шла чума. Он шел походкой неспорой, не чуя усталых ног. Не узнал его русский город, не узнал и узнать не мог. Он шел по оврагам, по горкам, не чуя натруженных ног. Он шел блаженный и горький, Иванушка, дурачок. Из сказок герой любимый, царевич, рожденный в избе. Идет он судьбой гонимый, идет навстречу судьбе. Шел Иванушка приплясывал, кушачишка распоясывал. Привет, привет.